Юні чемпіони, кияни Ліза Перепелиця і Діма Родін своїм запальним танцем підкорили серця тисяч глядачів. Їм лише 10 та 11 років, але попри свій юний вік, вони вже встигли стати дворазовими світовими чемпіонами з бального танцю. Ліза і діма здіймали оплески на міжнародних змаганнях в Росії, Голландії та Франції і зупинятися на досягнутому не збираються. І вітайте юних чемпіонів у нашій студії Ліза Перепелиця, Дмитро Родін та її один з тренерів Олексій Анатолійович Балле. Друзі, я вас поздравляю. Ми гордимося вами. От ви принесли з собою золоті медалі. Хвастайтесь. Я, тут огромное количество. Я думала, что должна быть одна. Сколько их тут? Шесть. Шесть медалей. Это в скольких программах они выиграли? В шести программах. В шести программах. А достаточно да. было для того, чтобы стать чемпионами мира? В скольких выиграть? Одной достаточно. Одной достаточно. То есть в шесть раз переплюнули себя, ребята. Ну вы невероятно талантливые, если это Почему? так. Какие ощущения у вас после выигрыша? Вы чувствуете себя уже чемпионами мира? Ну, конечно, стало вообще по-другому как-то. Да. А как изменилась жизнь? Что стало по-другому? Мы чувствуем, что мы выиграли это уже, ну, что... Пережит этот да. этап уже. Уже один этап пережит, и можно двигаться дальше. Да. А, Дмитрий, насколько было сложно вырвать победу? Ну, вот в шести выиграли, в шести... Тяжело. Тяжело? Очень напряженный турнир, очень хорошие пары были. Вот, ну, старались ребята. А как вообще, как удается вам тренировать наших юных, талантливых танцоров, спортсменов? Как в них с, дис, с дисциплиной? Ну, с дисциплиной, как у всех детей. Ага, то есть не очень дисциплинированный. А в чем, где, какие прорехи есть? Расскажите вы, в чем не дисциплинированы Больше тренерам а, видно. Больше, больше тренерам видно. Ну, вы побывали в разных странах, вы постоянно ездите на, на состязания разного рода. В каких странах побывали? Что больше всего понравилось? были в Англии, в Голландии, Париж, ну, Париж. в Париже. В... Вам... В, да, в России, в России были. были. Вы только тренировались или была возможность еще погулять, посмотреть город? Вы ну, и, и танцевали. Все. Да. Так что, ну, ничего особенно выделить не можете, да? Какая страна больше всего понравилась? Париж сам больше понравился, как это был чемпионат мира все-таки. Тоже Париж. В Париже, а на да. Эйфелевой башне были? Нет, мы были ну, в Диснейленде. Я была, но никогда на турнире. А как удается вам совмещать в школу и танцы? Наверное, вы постоянно гастролируете, наверное, они очень много пропускают, да? Да. Очень да, много да. пропускают. Как, как догоняете? Берем с собой иногда книжки, да. смотрим, какой материал Считаю. какой в школе. Учителя идут на контакт. Да, конечно. да. То есть делают скидки на то, что вы чемпионы. Да. Ну, здорово, ребят. Ну, мы просто не можем вас отпустить без того, чтобы вы не станцевали, зарядили наших зрителей позитивом, зажгли, так сказать. Готовы? Да. Ну что, просим на нашу площадку. Love it has so many beautiful faces, sharing life and sharing this. My love it has so many. show you I'm... Зі чемпіони світу з пальних танців, наші юніори, українці, які прославляють нашу країну. Дивіться, це насправді дуже важкий вид спорту, скажімо так, але тримати не тільки тіло, але й контакт. Вони актори справжні актори. Так я хочу ще записати Олексія. Олексій. скільки років варто давати дітей? Ви які привели діму і лізу до перемоги? Що а порадити з чотирьох З чотирьох піті? достатньо, Да, да. да? да. пасі, дякуємо вам за солоті. Гостя... Медалі за перемогу. У нас в гостях були чемпіони світу з бальних танців. Дмитро Родін та Ліза І їхній тренер. Дякуємо вам успіхів. І навчайте нас прекрасному мистецтву. А міняю жінку. Дивіться одразу після сніданку з ДНК Суден. Далі онов випуск новин ТСН о 12 годині з Єгором Ордієвим. А о 21-й обов'язково подивіться чергову серію комедійного серіалу Слуга народу після о 22-й ток-шоу Право на владу будуть обговорити візит Джо Байдена, Реакцію заходу на наші реформи. А також програма Американська мрія а, кажемо до побачення всім гарного настрою, такого запального і бадьорго, як зараз був в нашому сніданку.